На заре, на зорьке, под горой в оконке, ой, рано накопал Ивана, где краса копала, ночь подночевала, ой, рано накопал Ивана, ночь подночевала. Праздник Купало или Купала в Старь приходился на летнее солнцестояние. Дата Купало 20-21 июня, однако в современной России многие считают, что праздник приходится на 7 июля. Это произошло из-за слияния с христианским календарем. Многие считают, что славянам стоит вернуться к древней традиции и чествовать Купалу во время астрономического солнцестояния. Ты венок сегодня будешь плести? Да. День летнего солнцестояния – это самый длинный день года. А почему так называется этот день? Если посмотреть на небо, то складывается впечатление, будто солнце застыло в зените, на его высшей точке, и остается там целый день, никуда не движется. В этот день наша планета оказывается как никогда близка к Солнцу. И в этот день, конечно, мы получаем в полной мере энергию и силы этого чудесного, жизнетворящего светила. Сколько у меня ароматов. Которые заканчиваются новыми веточками. Смотри, нет, 3 разных цвета. Сейчас, Катя, а можете помочь ей принести? Сейчас разрыв. А я уже ее... Прямо вот так вообще. Да. Вот этот. Да, вот так прям вокруг. А потом ты держишь там внутрь и завязываешь. Вот это вот. А я уже ее... Прямо вот так вообще. Да. Вот этот. Да, вот так прям вокруг. А потом ты держишь там внутрь и завязываешь. Вот это вот. Амеля, выдержи мне вот это.
Золотенькая, золотенькая травушка. Силу рода призову. За рекой горят огни, догорают ох и дни. Ой, купала, догорают мох и пни. Плачет леший у сосны, жалко летошней весны. Ой, купала, жалко летошней весны. Я купалась на Ивана Купалу. Чай готов. Лаванда и лес. Выбирай. Отверстие расширяем, да? Это сено. Стену, правильно. Сколько?